Was spricht die tiefe Mitternacht? Ich schlief. Aus tiefem Traum bin ich erwacht. Die Welt ist tief und tiefer als der Tag gedacht. Tief ist der Weh. Lust tiefer noch als Herzeleid. Wie spricht? Vergib. Doch alle Lust will Ewigkeit, will tiefe, tiefe Ewigkeit. О, человек, внимай, что вещает полночный сумрак? Я спал, от глубокого сна пробудился мир глубок. Глубже, чем думает день, глубоко его горе. И все же радость глубже, нежели скорбь. Горе говорит: «Приди!» Но всякая радость жаждет вечности, жаждет глубокой, глубокой вечности. Ich stehe auf hohem Balkon am Turm, umstritten von schreibendem Stahl, und lass gleich ein Männer den Sturm mir wühlen und flattern der Hall. O wilde Geselle, o tolle Freund, ich möchte dich kräftig umsehen und sehne und sehne zwei Schritte vom Rand auf Tod und Leben das Ringen. Und unten sehe ich am Strand so frisch wie spinnende Dogen die Wellen. Sie stummeln in mich gut geklaffen Gesicht und glänzende Flocken schnell. Und springen mocht ich hinein als Ball, recht an der tobenden Meute und jagen durch den korallenen Wald, den Walross, das lustige Beut. Und drüben seh ich in Wimpelweh, so keck wie eine Standart, seh ich auf Nieder an Kilse streben von meiner luftigen Wart. O sitzen mach ich im Kampf ein Schiff, das Steuerruder ergreifen und zischen über der brandende Rief, wie eine Simöde streifen. War ich ein Jager an freiner Flur, ein Stück nur von einem Soldat, war ich ein Mann doch mindestens nur. Man muss ich sitzen, so fein und klar, gleich einem Artigen. Und darf nur heimlos in mein Haar und lassen es flattern im Wind. Я стою на высоком балконе на башне. Скворец задевает меня своей песней, и как минада я позволяю ветру играть в моих волосах. О, буйный парень, сумасшедший венец, как бы я хотела обхватить тебя крепко и так же вот жили в двух шагах от края, бороться не на жизнь, а на смерть. Внизу, на берегу, такие свежие, полные сил, как играющие доги. Резвятся волны, лая и огрызаясь, и только летят вокруг блестящие клочья. О, прыгнуть бы туда сию минуту, и с этой неистовой сворой гнать через коралловый лес моржа и веселую добычу. А вон там флажок развивается дерзко, как победный штандарт. Вверх и вниз качается место живая вышка, как киль корабля. О, как бы я хотела оказаться на корабле, в бою со штормом схватить штурвал и чайкой пролететь бурлящий риф. О, была бы я бы охотником в свободных лесах, или солдатом, или хотя бы просто мужчиной, и тогда бы небо говорило со мной. Но я должна сидеть здесь чинной и изящной, как смирный ребенок, и могу лишь тайно распускать волосы и позволять им. Согласен.
Dienst in die silbernen Sterne waren Wohltaten der Erde und drum bekränzt deine Brüder. Schifft auch der goldene Mond durch den unendlichen Raum, klirrt doch in deiner Brust härter das läutende Herz. Und von der Rückgrasen tropft Schauern die eisige Tau und das Blut der Gefallenen deiner Gespielen, o Jüngling, auf den du törlich erklärter, stürze die Wehmut hinab, biege den strotzenden Arm in das Getümmel der Schlacht. Lade dein Herz voran, nahm sie die blutige Schale und deine Schlafen umrauscht, verlüstern, dauer des Sieges. Wenn dann das Morgenerbett bist du im grünen Geweiht auf der zerklüfteten Stirn leuchtet der Adler des Todes. Зачем мечтаешь, юный, и грезишь в серебряных звездах, коли несут твоим братьям свершение доли и славу? Месяц плывет золотой сквозь бесконечный простор, бьется все тяжелее сердце в груди у тебя, капли на ранней траве, леденящие росы вместе с кровью поверженных детских друзей твоих, юный. Выйди же преображенным, долу ныне отбрось, а вдосталь десницу расправь в водовороте боев. Сердцем своим воспылай, чашу крови изведай и увенчай твой лоб победоносной лавры. Час, когда утро пробьет, ты отдохнешь на лугу. Я жив еще. Еще дерзаю жить. На меня не рухнут эти своды, не расступится земля злодея презренного бесследно поглотить. Какую я жемчужину отбросил, какое счастье райское презрел. Она ушла, просветленный дух, а я остался здесь, навеки проклят. Где чувство то, с которым я пришел на горло наступить кричащей страсти, взирать на казнь ее без дрожи и участия? Или совестью я даром тяжбы вел, и заглушить любовь никто не властен? Презренный я, подстать ли мне, лжецу, слезливости поддаться бесполезно? Любовный бред злодею к лицу, а любви чувства стави правильно железно, не допер к желанному кольцу. Лишившись на кровавое деяние, обвершу ее без содрогания. Путь камня глаз станет адамантом грудь. Иду на казнь страдалица взглянуть. Не могу. Кровь леденеет в шинах. Жутносердный. Я не в силах взирать на казнь ее. Что такое? Спустились залы. Подо мной
кровавость совершается деяние. Я слышу голоса. Нет, страшно. Прочь, прочь, прочь из дома ужаса и смерти. Кидается к дверям напротив, но замечает, что они заперты. Как? Или богом мщения прикован, услышит то, чего хотел не видеть? Экан заговорил. Его прервала она. Творит молитву громким голосом. Все смолкло. Женщины рыдают. И вспороли высокий ворот. Двинули скамьёю. Склонилась.